Всем привет! Начинаем новый проект. Декоративный камин с огоньком. Это будет подарок маме на день рождения. Она попросила. Будем делать. Сейчас мы будем делать контейнер для парогенератора. Здесь будет вода, там будет парогенератор, а здесь будут лампы галогеновые. Сейчас мы делаем сопло, короче, чтобы оттуда тоненькой полосочкой шел пар. И он будет подсвечиваться и будет как огонь, короче, смотреться. Из пластика вырезали вот такие вот штуки. Сейчас мы их приклеим на космофен. Так вот, таким образом. Это как бы ребра жесткости и направляющие для пара. Все, вот так вот получилось. Бокс у нас готов. Осталось сюда поместить генератор пара. Он уже должен где-то прийти. Сегодня-завтра я его заберу. Ну и сделаем, подвесим его, или как он там ставится, я не знаю пока. И начнем уже делать корпус непосредственно самого камина. Короче, собираем контейнер, лампочки, отражатель. Я нарезал уже полоски из ПВХ пластика. Просто их буду приклеивать. Такой паз небольшой, и туда как раз помещается провод. То есть мы так прикручиваем, и ничто не мешает. Такие вот галогеновые лампочки оказались очень дорогие. Видимо, из-за того, что они специально предназначены для каминов. Соединяем параллельно. И получается как раз вот по эту мерку. О, как хорошо получилось. Ничего не рассчитывал, но как всегда все само получилось. Так, пускаем сюда наш, короче, будет здесь стоять. Наш парогенератор. Накрываем крышечкой. Все включаю при вас первый раз. Ну что, погнали. Ого. Так, там все забулькало. Походу придется кулер ставить еще. Пар там накопился, а отсюда он не выходит.
Так, ну что, проверяем. Поставили вот такой кулер. Так, включаем. Сейчас мы подключим кулер. О, крутяк. Так, ну вот из таких реек мы будем сейчас делать корпус нашего камина. Взял я 3-метровые, потому что у нас камин будет шириной 1,5 метра. Так что мы их пополам как раз отпилим. И будет все у нас вровень выпирать. В общем, я как всегда опять импровизирую, без чертежей, без всего. Ширина 1,50 м, высота 1,20 м. Снизу у нас ванночка, как раз 20 сантиметров. Так что мы высоту ванночки вот эту делаем. Никаких чертежей, никаких. Все в голове. В глубину будет у нас 60 сантиметров.
Вот, в общем, такой получился у нас каминчик. Ну, здесь еще нижнюю часть тоже еще доделаю, закрою. В принципе, вот такой большой камин. Круто. Ну что ж, пришла пора делать угли. Вырезаем вот такие вот штучки, не знаю, как они называются. Будем устанавливать вот сюда по 3 штуки. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, ну вот что у нас получилось на сегодняшний день. Такие балясинки. Под цвет столешницы. Вот мы и дождались наших кирпичиков. Белый, коричневый, красный, белый и вот такой вот угольный. Это у нас будет стопки. Так, сейчас будем вклеивать. Я думаю начать с стопки. Не со стопки, а с стопки. Чтобы немного потренироваться. Там, если накосячу, там не так заметно. Ну, мы потренируемся в поклейке этих кирпичиков. Чтобы не сидеть и не держать их, потому что они очень долго что-то прилипают, я положил камин на пол. И сейчас просто заднюю стенку всю заклею.
как-то так вот у нас получилось. Это задняя стенка. Сейчас пока она сохнет, мы также займемся все, что вот в этой плоскости будет. Все заклеим. Пока она в горизонтальной плоскости, мы это все будем клеить. А потом как-то будем уже вертикальные стены клеить. Что-то мне кажется, слишком яркий у нас камин получается.